мои с вами. Решил я тут попробовать на Ниве своей. Вот тут то переднее колесо. Но я в заставке уже поставил, где гремит. Колодки постоянно гремят. К официальному дилеру обращался не раз. Сделают что-то, ну, на неделю хватает. Может быть, попробую сам что-нибудь, подумаю, посмотрю на ютубе у кого чего. Вот, и попробую что-нибудь сделать. Может быть, у меня что-нибудь получится, если официалы не могут. Так уже у машины почти 40 тысяч. И периодически гремят на кочках. Что, для начала надо поддомкратить, снять колесо. Машина грязная, дождливо сейчас. Ничего страшного, мыть не стал, так как завтра все равно за грибами в лес. Попробуем так, как есть. Опа! Крепко. Надо трубу взять. Так. Труба. Оп! Так. Теперь надо домкратить. Долго и упорно крутить. Так, где-то тут должны быть выемки. Куда его вставлять? Угу. Вот здесь. Ну все, вывесилось. Фух, передохнем. Ну, в общем, в одном из видео на ютубе я где-то увидел, что вот эта скоба, может быть, плохо прижимает, плохо лежит. Ее надо посмотреть. В общем, я сейчас сниму, вытащил шплинт. Вот этот. Выбиваю направляющую. Сейчас снимем, посмотрим, что там. Итак, снял я эту, так сказать, скобу. Человек на ютубе рассказывает, что вот здесь подтачивает немножечко, и оно лучше прижимает, ложится сюда, скоба, так сказать. Ну, я чуть-чуть подточил, буквально, не знаю, может быть мало, не знаю. Боюсь тоже переточить, иначе я тоже думаю, будет хуже. Вот. И надо собрать и испытать. Ну что, вставил одну скобу, поставил другую.
Пришлось вот эта шпилька сразу не вставлялась. Я брал отвертку тонкую, как направляющую вставлял и молотком постукивая, здесь чуть-чуть нажимал, и тогда только вошло нормально. Что, одеваю колесо, да и испытывать надо. Ну что, испытание на той же дороге, где в начале у меня гремело. Итак, шума-то нету. Удивительно, ведь человек оказался прав. Ладно, доеду, скажу. Итак, друзья, товарищи, вот вроде как и что-то получилось. Сразу скажу, я не сам придумал. Я смотрел, думал, может быть, резинку какую-нибудь подложить или еще что-то. На просторах YouTube смотрел. У меня вроде с телефона периодически он грузится, можно посмотреть. Вот. И я много чего там смотрел и наткнулся, не знаю кто, меня тоже видео то грузилось, то нет. Ну, в общем, молодой мужик, парень, рассказывает на примере своей, у него, по-моему, Chevrolet Niva, рассказывал вот такой, не я такой умный, так что взял у этого молодого человека. Он рассказывал, что так вот подточил угол, чтобы скоба прижимала, и, соответственно, у него получилось, и судя по комментариям к видео, да, у многих также получилось. Комары. Вот. И я, честно говоря, не надеялся, что у меня получится. У меня даже наждака нету там сточить. Понятно, что напильником будет сложно. Я болгаркой чуть-чуть, так это, диском. И поэтому, не знаю, много или мало, но я старался чуть-чуть, чтобы не навредить. Ну и, по крайней мере, вот сейчас испытание сделал. Проехал я 7 километров в одну сторону, в другую. Ну, мало ли, просушить колодочки. И вот не гремит. Посмотрим, насколько, блин, комарье, насколько мне хватит, потому что после обращений к официалу у меня на неделю и начинал греметь. Я думаю, потому что сейчас видео пока некогда, на даче. И пока вмонтирую, выложу, какое-то время пройдет, и заодно я посмотрю. Если будут изменения, я дополню это видео. Так что всем спасибо, кто смотрит. Может, кому-то пригодится. Итак, друзья, товарищи, после моего, так сказать, ремонта, скорее доделки, эксперимента с устранением дребезжания колодок, где я там сделал этот, как его, пряжку подточил, прошло 2 недели точно. Проехал я за это время 1100, может 1200 километров. И насколько я ощущаю, до сих пор не гремит. Сейчас поедем по грунтовке, по неровной дороге и заодно посмотрим. Я сниму наглядно. Так что вот так вот. Переделка, доделка, так сказать, помогло. Не гремит ничего. Ну, надеюсь, так оно и будет. Я считаю, тому человеку, который это сделал и выставил видео, большое спасибо. Молодец, помог, выручил. Так что вот так вот, ребята, подписывайтесь, смотрите.
Я думаю, может быть, у кого такая проблема, попробует сделать, тоже получится. Всем пока. До новых видео.